Сегодня многие хотят жить за городом на свежем воздухе в своем доме или на даче. На личном примере пятилетней жизни на даче я хочу вам рассказать, чем эффективно отапливать зимой, потому как полгода у нас надо топить, или камином, или твердотопливным котлом, который был нами и установлен. Наш камин был изготовлен по прикладной литературе, чертежам и расчетам на отопление зала из расчета 50 квадратных метров. К сожалению, камины себя не оправдывают. Оправдывает только эстетическая сторона. При топке камина образуется очень много дыма, и при том, что дымоход 6 метров трубы, все равно дым попадает в зал, пока труба не прогреется. Дрова очень быстро выгорают, и теплоотдача от камина очень маленькая. Эффективность, да, это красиво, это посидеть возле камина, побеседовать, это нормально. Но больше от него никакой, чисто эстетическая сторона. Сюда можно встроить электрокамин для красоты, чтобы там угольки сверкали. Но больше никакой функциональной составляющей в нем нет. Камин эффективен, если вы приезжаете на дачу очень редко, приехали, вечерок посидели, потопили и уехали. Вам не надо сливать воду, вам никаких забот и хлопот. Или у вас есть электрообогрев, где вам ничего не надо больше подтапливаться электроотоплением. И просто для красоты вы хотите посидеть возле камина. Дом у нас гораздо больше, чем 50 квадратных метров, и поэтому его просто не хватает мощности этого камина. Поэтому мы переходим к рассмотрению нашего твердотопливного котла, установленного ниже. У нас в доме установлено 12 батарей 22 класса, стальные, полотенцесушители. Другие батареи я даже не советую вам использовать, они дороже, и теплоотдача будет абсолютно одинаковая, потому что все тепло находится в доме, оно никуда снаружи не подается. Все циркулирует по дому. Сколько вы тепла выделите, столько останется в доме. Главное в доме это утепление стен и окон. Нет смысла устанавливать биметаллические батареи сюда, биметаллы, сплавы. Все тепло, которое выделяется котлом в систему, оно все остается в доме. И вы просто, это бессмысленно, трата денег. Он стоит, радиатор в 2 раза больше, а теплоотдача будет абсолютно одинаковая. Единственное, что можно, это самые экономичные получились 22 класса. Есть 11 класс, есть 22 класс. Это самые экономичные батареи. Единственное, брать производителя, который гарантирует, дают какую-то гарантию, чтобы не проржавели и просто не потекли батареи. Брать надо хороший пластик, не жалеть, потому что переделывать все эти стыки, сгоны, перепайка, это все занимает время, хотя и не особо, но неприятно переделывать по 2-3 раза. Продавцы на базаре рекомендуют определять батареи по весу. Если чем толще металл, тем на дольше ее теоретически хватит. Большое замечание, что нельзя ее завоздушивать. Если появляется воздух, начинается окисление, ржавчина, и батарея может проржаветь. То есть, если вы залили сюда воду, то ее надо или постоянно зимой протапливать, или заливать антифриз. Но это уже зависит от того, какой объем у вас в доме находится воды. У нас около 300 литров, поэтому 300 литров антифриза будет дороговато, и мы постоянно подтапливаем и не сливаем на зиму воду. Вся проблема на даче возникла с того, что у нас очень мало, мы были ограничены пространством для котла и решили выбрать такой котел, чешский котел УПОП H424, 25 киловатт мощности, 5 лет эксплуатации показал его преимущества и недостатки перед другими котлами. Других котлов я у людей видел, они по теплосъему совершенно другие и по конструкции. Значит, в этом котле 3 водяных рубашки находятся, но это в следующем видео мы покажем вам доработки. Значит, я не знаю, кто вам рассказывает сказки про котлы, в которых там сутки, 2 суток горят дрова. Вот, пожалуйста, я вам сейчас открою, и вы посмотрите, можешь снять. Вот. Вы посмотрите, вот горят дрова. Вот горят дрова. Как у них дрова
по 16 часов перегорают, я не знаю. У меня даже в режиме тления с закрытыми заслонками 50 литров объем закладываемых дров, 50 литров помещения. У нас максимум это 8 часов, это уже будет просто пыль. Как у них по 16 часов, я не знаю. Но при 8 часах это будет минимальная температура, то есть там где-то 10-20 градусов на обратке. Ну, батареи сейчас примерно 30 градусов. Вот труба, вот я спокойно, ну, примерно батареи такой же температуры, где-то около 30, ну, 36, может до 40 градусов батареи. Установлено 12 батарей 22 класса, трубы 8 метров стальной. Ошибка, у многих ошибка при установке после котла ставят пластиковые трубы сразу. Да, они, может, и выдерживают там их 90 градусов, но как только у нас котел нагревается, показывает 60 градусов пластика, по дому чувствуется запах. Он издает, и если вы поставите пластик сразу за котлом, то он у вас будет нагреваться, и этот запах у вас будет по всему дому, и неприятно это будет. Если у вас котельная за домом, то возможно и не будет такого. Но вы рискуете просто расплавить пластик, который, наглядно есть пример, труба просто меняет размер. Она уходит где-то 3-4 сантиметра в сторону из-за того, что разогревается и ее раскручивает. Поэтому лучше поставить, ну, метра 1,5-2 стальной трубы, не пожалеть время на сварку и установить это все. Вот. И причем это все элементарно делается. У нас двухконтурная обвязка, двухконтурная система подключения. Вот. Никаких нет насосов. Было такое, что неделю не было электричества полностью. И никакого дискомфорта. Просто закладывая дрова, и вода циркулирует по дому, и батареи горячие. То есть можно пользоваться нормальной, полноценной жизнью. Единственное, что неудобно, да, этот котел надо постоянно подтапливать. То есть где-то 4-5 часов закладки, полной закладки. И при закрытых заслонках все зависит от качества дров. Если у вас дрова сухие, если у вас там 8% влажности, то есть это мебельная дрова, отходы, то у вас котел может разогреться и закипеть буквально. Вот. Если у вас дрова естественной сушки, там 15-16% влажности, то у вас котел будет работать, ну вот, пожалуйста, ясень там, то у вас котел будет работать где-то порядка 40, ну у нас работает котел порядка 40 градусов на обратке, горячие батареи в доме достаточно нормально. И никакого дискомфорта. Котел следует чистить, я советую чистить там хотя бы через день, взять скребок и буквально, ну это в следующем видео, это занимает 10 минут почистить весь нагар, чтобы КПД не падало от котла. И если вы будете топить сырой древесиной, свежепил, такое случалось у нас, то в трубе образуется нагар, образуются шлаки, отложения, все, и он может гореть. 2 раза у нас труба это горела, но не экономьте на трубах. Вы потратите один раз хорошую нержавейку 0,8. Спасибо продавцу, он мне сразу сказал, что надо, на этом не надо жалеть. Мы поставили, как по паспорту положено, 9 метров трубы, нержавейка, тут 0,8, потом 0,6. И после 2 раз, когда возгорелись все эти шлаки, их абсолютно не покоробило, ничего здесь нет. Вот. И оно себя окупает. То есть в один раз поставили нержавейку и забыли вообще про эти трубы, про эти вытяжки. Это один раз, можно сказать, на, ну, сколько дом будет стоять, столько это будет стоять. Вот. На этом не стоит экономить, это не те деньги, которые надо экономить. Экономить надо на сухих дровах, то есть заготавливать их заранее, за лето, чтобы они сохли. Если не высохли, все, это вы обеспечены нормальной, стабильной работой системы и отопления. Другие, я посмотрел много видео, и просто люди вас обманывают, производители обманывают, ну, в целях продажи своих котлов, что у них очень эффективные, там,
у них КПД чуть ли не там 120% этих котлов. Нет такого. Это все фантазии Гарри Поттера, там, я не знаю кого, Пушкина. Вот. Любой котел, в нем образуется нагар, образуются эти шлаки в любом котле. И это все снижает КПД. Они вам могут рассказать, да, если вы поставите туда электрический стенд, который будет вам выпадать, когда не будет никаких нагаров, да, может это будет вам давать то КПД, которое они там пишут. Но в реальности вы никогда не будете топить идеальными дровами. Единственное, что да, можно топить брикетами. Брикеты, мы брали брикеты, граб. Очень эффективно, но это где-то 1,5-2 раза дороже, чем дрова. Сразу говорю. Ну да, это очень, как сказал один блогер, не знаю, как его назвать, или разводила, что это очень хлопотно топить твердотопливными котлами. Это надо никакой сложности. Вы, к примеру, живете где-то недалеко от города, вам на работу, вы утром заложили полный котел, закрыли все заслонки, у вас порядка 6 часов температура в системе будет держаться. Через 10-12 часов вы приезжаете, вы можете поставить пару электробатарей, которые будут просто подтапливать вам, ну если вы хотите, чтобы у вас там держалась температура плюс 20, и он будет просто подтапливать. Вы приехали, опять вам потратить 10 минут на растопку котла, через полчаса у вас будет полностью опять нормальная система. На ночь заложили, до утра, вот у нас вечером 22, к утру 18. Но у нас в доме 17 окон по 1,5 квадратных метра. И большие энергопотери, потому что я не знал, что вот так вот, ну, обманывают покупателя продавцы, и сказали, напыление, но заменяет 3 стекла, никогда не будет заменять напыление 3 стекла. Вот, то есть надо ставить еще один стеклопакет. Финские окна, есть видео, они ставят 2 стеклопакета с двойными стеклами, тогда да, действительно никакого там не образуется конденсата на окнах и теплопотери. То есть это работает обыкновенный термос. Если у вас сделано хорошее утепление, стоит 4 стекла, то у вас эти 22 градуса вечером вы протопили, у вас будет не 22, а 24 градуса в доме. И вам хватит до утра 20 градусов. В следующем видео я хотел бы вам рассказать очень значительную доработку конкретно этого котла с вертикальной загрузкой, которая повышает КПД котла, ну, по минимальным моим оценкам 20%, по реальным, ну, процентов на 40 КПД повышается котла. И я не знаю, почему производители до сих пор не додумались до этого. Затраты небольшие, но они себя окупают буквально за полсезона, и вы можете, ничего переделывать не надо, и вы сможете заказать хоть у меня, хоть сами сделать и пользоваться этим, радуясь жизни.